Мы переехали не в квартиру, а мы переехали в другую страну. Кто-то уехал, кто-то остался, кто-то уехал и хочет вернуться или возвращается. Кажется, что можно столкнуться с осуждением. У каждого из нас в своей жизни свои резоны, почему мы выбираем то или другое. Мое место уже не здесь. Вот я прям это поняла. Может быть так, что место не подходит, к сожалению. Отстаньте от нас, дайте нам решать наши проблемы самим.